конечно, мои предки ленинградцы, но родился я не в Ленинграде. Ну, сейчас я опять в Ленинграде живу. Родился я в Свердловске. Моя мама закончила Ваганское училище, и их всем курсом пригласили в вновь открывшийся Свердловский оперный театр. И я там родился, и там жил, и там слушал эту музыку, и там каждый день я был в этом театре, и все знал наизусть, все оперы, все балеты, разбирался, все. И наконец мне самому захотелось о чем-то играть. Самому. Пел я, конечно, естественно, да. Смешно, хахан, казин, хахан, старуха, хоть днем последним. Это мало кто знает. Это Верди Бал Маскарад. Вот. Ну и вот, значит, я решил на чем-то начать. На чем? На балалайке как-то неинтересно, но я решил на гитаре. И вот это и послужило поводом. Мне очень трудно было про Свердловск написать. Про Ленинград легко пишется, про Петербург. Там очень много всего. Там много энергии, там много событий, много людей, много чудесных мест, там красоты и все такое прочее. А про Свердловск было труднее. И вот я зацепился за то, что я там начал учиться музыке. Правда, я уже пел в хоре мальчиков, мы в двух операх пели, в опере «Кармен» Бизе и в опере «Пиковая дама». Это такое название, хор мальчиков. Вот, и у нас там ноты, значит, мы ноты знали, все, я уже ноты тоже знал. И я выменил, мама мне не покупала гитару, не хотела, она боялась, что буду плохо учиться, если буду играть на ней. И я выменил, у меня была коллекция, огромная коллекция малахита. Там собирать можно было его сколько угодно в то время. Часто все прибрали к рукам. Вот. И я вот поменял. И благодаря этому вот сочинил эту песню «С любовью к моему городу». Но там, что я напомню, может быть, кто-то и не знает, может, кто знает. И сеть там такая речка называется. Ипатьевский дом там стоял. Я все время на него ходил, в детский сад. Вот он был какой-то немножко для нас страшный, потому что там людей убили. Вот потом я возил туда Галича, он стоял на морозе с непокрытой головой, кланялся. Потом его Ельцин снес. Вот. Ну и что еще? Вот и все, пожалуй. Что еще? Патерский дом, да. Да, а там еще такой храм. Там колокольня от храма осталась, она так и осталась старая, там делали краеведческий музей, а новый храм построили вот где, Лубатинский дом. И песня называется «Зеленый камень». Вот потом мне это вернулось. Я ребенком был, представляете, и сразу взял инструмент, руки стал разучивать Баха, Чайковского. Русские народные песни, испанскую музыку – это фантастика. Облетает моя голова, как листвяная медь к ноябрю. Царица Нева мирно сводит мосты на зарю. Есть еще река другая, по Уралу пробегает, золотыми берегами бродят редкие стада. И сети ставят сети, и в ночной ходят дети, я края родные эти не забуду никогда. В бедном детстве на склоне крутом пробегал я не раз за игрой, зачумленный Ипатьевский дом с
старый храм над зеленой горой. Эти улочки кривые, где в года сороковые доходяги деловые воевали двор на двор, где мы верили когда-то, что страна не виновата, и погибшие солдаты только боль, а не укор. Весь достаток надежды излишек нам дарила родная страна. И невинные забавы мальчишек были в рабские те времена. В Екатеринбурге старом у озерного базара променял я на гитару свой заветный малахит. Я отдал зеленый камень за общение с богами, память сердцем и руками эту музыку хранит.